Спортом ця енергійна дівчина почала займатися раніше ніж навчилася говорити. Міжнародні конкурси та олімпіади зі спортивної гімнастики один за одним визнавали її найкращою у світі. І тепер Надія Васіна й сама не пригадає, скільки ж медалей в її скарбничці. Після тріумфу у легендарному цирку дюсолей вона створила свій власний унікальний проект. За що публіка охрестила її найепатажнішою гімнасткою світу? Дізнайтеся просто зараз від самої Надії Васіної. Щоранку на каналі один плюс один аромок самит Якобс. Запрошує гостей. Чи ж вона неперевершна, вона гнучка, вона прекрасна, тиндітна. Ну просто мрія кожного чоловіка. Надя Васіна у нас в гостях. Надюня, доброго ранку. Доброго рано. Ну, доброго утратін плюсід. По-перше, ми вже я казав, що ти цими вихідними дуже вразила всіх киян, можливо, не всіх, не всі бачили свої. Інтимною і вражаючою програмою. Да. До того, щоб говорити про це, давай поки що подивимося, як це було. Згадаємо і хай побачать глядачі. Ті, хто не бачив цього. Мені дуже цікаво. Посмотрите. Цікаво, так Давай. Щоранку на каналі 1+, Плюс Один. А Кави Якобс запрошує гостей. Відома украинская гімнастка, колишня артистка цирку Дюшелей Надя Васіна цими днями презентувала власне шоу «Інтимна кімната Наді Васіної». Свій виступ Надя готувала півроку. Саме стільки часу знадобилося для того, щоб відточити всі акробатичні елементи і презентувати видовище глядачеві. У своєму виступі Надя продемонструвала світ жіночого тіла, спокуси, насолоди, відвертості, просичений пристрастю, чуттєвістю і загадкою. Перед вами кульмінація видовища. Вчера на канале 1.1 аромат самой Якобс приглашает гостей. Каву, яка такие такой аромат, можно назвать аромат аромаксамытовой. Надя, ну я не знаю, что ты не только гимнастка, а еще и мастер спорта по кому воду. Ну да, благодаря друзьям умею плавать. Сама удивилась. На самом деле вода была очень холодная, была очень скользкая. Было холодно. Но спасибо, что вы пришли. Спасибо, что отсняли. Я вот посмотрела сюжет. На самом деле очень интересно. Я со стороны еще не видела. Вот. И было так много людей около бассейна. Я не могла оттуда никак вылезти. Вот и как вы видели меня ребята на стеклянном подиуме в конце несли уже к баннеру вот было очень волнительно но я рада что я презентовала я надеюсь, зрителям понравилось. Надя, а заплановано было на стрибок в воду? Конечно, именно поэтому мы выбрали такое место с бассейном. Правда, я прыгала между бассейном и моей сценой, было около метра расстояния, то есть мне еще приходилось лететь. Я сразу вспоминала и лесогород, думаю, боже мой, так, как там надо быть, чтобы только не оплошаться. Я телефонный звеночек, алло. Алло. Щоранку на каналі один плюс один аромак самир Кавий Якобс запрошує гостей. Доброго ранку, алло, ми вас слухаємо. Доброго ранку. Алло. Алло. Ви в ефірі. Як вас звати? Мене звати Ната Наталя. А скільки Наталя, скільки у вас медалей? Ой, здравствуйте, Наташечка. Это хороший вопрос. Я вам отвечу так. Недавно я пришла в студию, у меня было несколько коробок. И мой друг поднимает одну из коробок и говорит, басина почему ты носишь кирпичи с собой? Я говорю, это не кирпичи, я говорю, это медали. Он говорит, ух ты, большая тяжелая коробка. Я не знаю, но это чудесно, что у меня их так много, наверное. Я их не показываю, прячу все время дома. Надюня, ну вот же повернемся до твоего нового шоу. Нащо ти так епатуєш? Ну, взагалі, ти самодостатня людина. Я бачив і виступи з тобою, і а, а, знов таки виступи у цирку Дюсолей. Е, Неперевершено, як на мою думку, це суб'єктивне е, таке моє враження. Але навіщо? Навіщо це так от роздягаєшся? Навіщо таке і відверте вбрання? Я думаю, воно була доволі такі скромна. Я виступала в. В марте этого года мы презентовали uh -huh. мою программу в Париже. В Париже, вы знаете, лидо, Молин Руж, там, где девушки в перьях и фактически в негреже. Это все очень красиво, и это меня вдохновило. Более того, когда я сотрудничала с DCLA, меня приглашали в «Зуманити». Это вот как раз подобного характера программа. Но я тогда по возрасту не подошла, мне не было и не была совершеннолетняя. Вот, поэтому мне захотелось сделать нечто подобное, и я думаю, у нас получилось. Я была в принципе одета, на мне было белье сваровский, у меня было mm -hmm. украшение на груди Сваровски, я вся была в принципе прикрыта. Но публика всегда же по-разному воспринимается, правильно? Одна актриса сказала: для кого-то снять туфельку – это уже пошло а для кого-то полностью раздеться, это совершенно нормально. Вот у всех разное к этому отношение. До нашей разговора хотят э, прилучиться глядачи, давай послушаем. Давайте, с удовольствием. Алло. Звук. На жаль, на жаль, наш звонок. Ну, Надь. До речи, ты сказала, там була дуже малою для каких-то там программ. Тут тебе на Фейсбуці ставят запитання с приводу дюсолей какие вымоги до артистов цирка Дю солей И какие могут быть надзвичайные умовы? Юлия Казак спрашивает. Здравствуйте, Юлечка. Ну, во-первых, самое главное, где бы ты ни был, чем бы ты ни занимался, а, если это касается спорта, это твоя физическая подготовка, моральная подготовка и твой настрой. Потому что как и в спорте, так и в цирке, так и в любом искусстве, а, так и в музыкальной сфере а, нужна самоотдача. Нужна самоотдача и настрой, и целенаправленность. У тебя есть цель, ты знаешь, как ее достичь. Вот если у тебя вот есть этот багаж, то ты, в принципе, можешь ехать смело туда и покорять весь мир. Если ты едешь и думаешь, ой, страшно, там много артистов, я боюсь, я переживаю, а, ничего хорошего не получится. Как я думаю, в любом деле, в принципе. Надюш, ну ты богато была у тебя обмежений у спорте, а в дюсалей были какие-то тебе ну, такие обмежения, какие-то тебе Ну, Вот при, пришла, а тебе сказали, того нельзя, того нельзя, того не можно, того не можно, того не можно. Было много вещей, именно поэтому я начала заниматься своим шоу. В своем шоу я сама себе директор. Без да? Да, я делаю все то, что я хочу, я творю, мне никто ничего не говорит, разве что публика. Публика хлопает, публика радуется, а значит это хорошо. И она у нас на звездку, наша публика. Алло. Да, чудесно. Спасибо, здравствуйте. Доброго Доброго меня зовут Ольга. Даже приятно. Я из Чтобы или родители вам подсказали, или вы сами решили, что вы будете именно гимнастикой заниматься, и настолько серьезно. Здравствуйте, Олечка, спасибо за вопрос. Я в три года попала в зал. Вот такая маленькая шкарапетка. Моя мама была в сборной союза по легкой атлетике, поэтому как бы у меня спортивные корни уже были. А папа в музыкальной сфере. Соответственно, все концерты я проводила э, под столом, где-то ползала с игрушками, везде была музыка, везде были либо артисты, либо спортсмены. То есть меня уже в детства в это все впитали. Uh -huh. Поэтому как-то оно само собой пошло. Я пошла сначала на плавание, Олечка, занималась плаванием, фигурным катанием, танцами, и только в 7 лет я попала на гимнастику. Вот. А в 13 я выполняла мастера спорта международного класса. Так оно как-то все спонтанно произошло. Поэтому чем раньше отдавать ребенка, тем лучше, естественно. Надюня, мы тобой опишаемся, ты дуже черевна, я захоплюсь с тобой э, власне. Дякую, что ты завитала. Вам спасибо большое. Тоби натхнение и творчих успехов, и много-багато -много креативных идей. Я думаю, Вы совершенно правы. Большое вам спасибо. Спасибо телезрителям. Хорошего всем дня.